Привет, Саня, Леша. То видео не удалось, которое я хотел снять. Я наступил на след точилки. Тут шел кот, я бам-бам-бам-бам и наступил. Я специально сделал давно для ролика, что оно будет происходить. Погнали. Вот я типа иду, тут иду, могу споткнуться, или на телефон разобьется и так далее. Смотрите, вот тут можно пролезть. Не тут, не тут. Ну, кто узенький, кто очень худой, может пролезть, тот нормально пролезет. Застряг, скорее всего. Смотрите, профессионал по футболу нашел. Короче, где-то тут должна быть проход, где мы можем вот так перелезть. Мы уже тут. Их тут гнут. Это прикольно. Их тут гнут и лезут. Где можно поиграть. О, ребят, точилки, я чуть телефон не уронил. Я просто взялся за пленку. Я такой, блин, чуть телефон не уронил. Он мог разбиться, реально, там железная штука. Могла об нее просто камера и все. А камеры не было, телефона бы не было. О, ворона. Ну, вы сами видели этот момент. Еще птичка, давайте снимем их. Вот, ворону. Сейчас приближу. Вот они. Сейчас ходим к ним. Вот она. Сейчас сходим к ним. Привет, ворона. Куда улетаете? Я ж вас заснять хотела. Она. Я увидел. Эта ворона была там, и, скорее всего, ее увидели. Это не та ворона, но все равно. Блин. Короче, сегодня я хотел поиграть, погулять с Тимофеем и Матвеем. Я бы заснял их, как они выглядят. Может, спалил бы их номер. Я спалил их номер за 500 лайков. Если не наберется, не спалю номер. Если кто-то постарается, я спалю номер. И вы увидите номер моего друга, можете поназвать ему 1000 раз, у него потом будет звонков 1000. Короче, куда я пошел? Тут есть такой потайной проход, в него нельзя зайти. Но если его взорвать бомбой, он наверняка может сходить будет. Короче, я не знаю где. Сейчас мои друзья, они говорили с минуты на минуту уже будут. Они говорили через 10 минут. Мы разговаривали 4 минуты. Я ждал где-то, не знаю, 1,5 минуты. Сейчас гулял уже 10 минут. 3 минуты 10 секунд. И получается итоги 7 минут, 8 минут. Еще 2 минуты осталось. Но я не знаю, сколько я названила им. Не знаю, может 3 минуты, тогда уже хотя бы 10. Где они? Нет, должно быть 11. Блин, я так хочу это видео снять, но я не могу его остановить и выйти. Непонятно, что делать. Подожди. А Морозовы говорили, то, что они живут рядом с магнитом. Вот я нашел магнит. Интересно, тут камеру можно поместить? Давайте я его чуть-чуть посниму. Смотрите. Тут правил нету, может сходить с камерой. О. Ну ладно, не буду снимать. Потом скажу почему. Не буду снимать, потому что там уже кассир прям при входе. Что не получается. Они живут рядом с магнитом. Только не знаю, где они живут. С той стороны, той стороны, непонятно. Я обещаю на их внимание. Блин, я вообще не знаю, где, если честно, они. Блин, они вороны, они не мои. Я бы им позвонил, но я сейчас снимаю, я не могу им звонить. Я просто не могу ничего сделать, только если сделать вторую часть. Ну, зачем делать вторую часть, если я сейчас снимаю и хотел, чтобы они пришли именно сейчас. Я снимаю.
Будет не круто, когда я закончу видео, а они уже придут. Блин, ребята, я бы сейчас покатался на электросамокате, бы тут нагонялся бы. Но у меня нет приложения, чтобы покататься на электросамокате. У меня нет денег, во-первых. Блин, ребята, я вообще не знаю, что делать. Где их ждать просто. Блин, что бы поделать? Ладно, давайте я сделаю вид на площадку. Если вы видели эту площадку, если живете где-то вот там, вот далеко, вы не видели эту площадку. Только если в моем доме, тогда видели бы. Было бы тут видно. Ладно, давайте я сделаю обзор площадку, кто живет вдалеке, не видел ее. Или кто в этой школе видел. Давайте все равно сделаем обзор. Вот тут качели, которые тут назвали Морозовым. Вот еще одни качели. Ну и так далее. Сейчас я покачаюсь на качелях или сделаю паркур. Давайте, пишите. Или на качелях, крутых качелях. Ну или паркур. Скорее всего, кто-то сказал паркур. И сегодня челлендж я пройду что-нибудь с одной рукой. Одно, это что я держу камеру, но вообще я могу сделать просто так. И телефон может упасть. Я так уже делаю, погнали паркур. Не знаю, где вы тут сделать паркур? Ну, например, вот тут с камерой можно показать. Согласна, только рукой это красиво. Вот, снимаем пока. Ребята, сейчас будет опасный момент. Я двумя руками. А двумя руками не могу, то я буду читерить. Сделаем так и поползем. Сейчас сделаем так, и мы практически добрались. Ребята, кидать камеру. Ну что, да? Можно это пройти тогда. И вы не увидите, как я прохожу, ребята. Ребята, погнали. Рискуем. Ух, снимает. Я рисковал своей камерой. Так, что бы еще сделать? Ну тут даже горки нету. Блин, кажется сложно. Тут надо двумя руками. Но чем с одной рукой, поэтому плюс с одной рукой. Так, жестко это будет. Сделаю так камеру. Надо жестко сделать тайминг. Так, ладно. Лучше кольцо и... Ребята, я прохожу. Хоп, это очень сложно. Ребят, это очень жестко. Я еле прошел паркур, да, рука вся ледяная. Ребят, концовка была там. Я все перепутал. Когда погнали обратно, только я буду уже с другой рукой. Тут кольцо рядом, у меня есть идея. Хотя нет, это не рабочий способ. Так, опять с рукой. Ребята, короче, сейчас я рискую. Сейчас 9 минут 30 секунд нужно, поэтому включаю камеру и походим. А хотя... Вот, все. Так, как тогда делала. Не прошли этот левел. Оббили себе руку. Ладно, еще какой-то паркур мы пройдем в другой серии. Ой, ребят, жестко. Короче, сейчас уже 9 минут видео. Сейчас 30 секунд, чтобы попрощаться. Короче, этот паркур я не прошел с одной рукой. Но начало хорошо. Два паркура нормально прошел. Наверное, коса болит просто. Так мы не увидели Морозова, хотя прошло уже почти 10 минут. Я не знаю, где они сейчас задерживаются так. Уже давно прошло 10 минут, как обещала их мама, но они еще не вышли. Это был нормальный паркур.